Мы себя идентифицируем именно с тем православным христианством, которое принял князь Владимир, за которое умирали наши казаки, борясь за наши земли, наши предки, и которые отстаивали это христианство не просто как моралистическое учение, не просто как какую-то, знаете, философскую концепцию мировоззрения, а как свое отношение к миру, к Богу. И, как бы прося понимания этого, мне бы хотелось, чтобы наша государственная власть понимала э, это не как повод к какому-то деструктиву, а как наоборот повод к какому-то единению. Потому что, понимаете, вот многие представители других конфессий говорили, что очень плохо, э, что у нас нет единства. Но ведь это состояние возникло не сегодня. Оно было заложено, как я бы сказал, такое, знаете, как яблоко раздора сотни лет назад. Мы к этому состоянию как бы уже привыкли. Мы его уже как бы воспринимаем совершенно вот естественно для себя. Вот есть католики, есть греко-католики, есть другие конфессии. И как бы, понимаете, вот человек, который родился в этой традиции, вырос, воспитался, для него это уже как бы то, что является его э, родным. Поэтому э, я хотел бы вот простить, э, просить простите, прощения вот, э, за то, что мы не сможем э, сделать вот общую фотографию с представителями другой конфессии. И не потому, что мы не хотим, потому что для нас это будет поводом к тому, что мы э, как бы унижаем веру своих отцов, которые, за которые отдавали жизнь и которые боролись, проливая кровь на этой земле, за то, чтобы у них и у их детей, и у их потомков была эта вера. Мы хотели бы вот просить вас не понять это как-то вот неправильно, но мы не можем это сделать. Вам отличную я маю ввести вам, еще мы не можем вымушивать, Ну, зараз таке діло, ми зробимо сусі присутні бажанню, це перше. запрошуємо на процес і на всі учисти і на концерті.